Ремонт квартир в Краснодаре. 7 трюков, о которых вы не знали. Первый трюк – используйте местных подрядчиков. Они предлагают более выгодные цены, чем крупные компании. Второй – покупайте стройматериалы оптом. Это позволит вам получить скидку. Третий – выбирайте универсальные материалы, которые подходят для разных помещений. Четвертый трюк – планируйте бюджет с запасом. Непредвиденные расходы неизбежны. Пятый – обращайте внимание на качество работ, а не только на цену. Шестой – следите за этапами ремонта, чтобы избежать переделок. И, наконец, седьмой трюк – не экономьте на уборке. Это сэкономит вам нервы и время. Следуйте этим советам, и ваш ремонт пройдет гладко и без лишних затрат. Хотите приобрести жилье за 15 тысяч рублей в месяц? Нажмите на ссылку в шапке профиля и получите подборку лучших предложений под ваш запрос.